Питаемся вкусно и бюджетно. Сегодня готовим щи. Начнем с приготовления бульона. Цена и качество за куриными бедрами. За мясом целиком лук и морковь и посолить. Тут еще не забыть снять пену. Следующий шаг — нарезка овощей. Морковь на терке, лук и картошку кубиком, капусту соломкой. Лук и морковь обжариваем на растительном масле с добавлением томатной пасты. Приготовленное мясо с овощами вытаскиваем из кастрюли, сразу добавляем капусту. С мяса счищаем непотребности, отделяем его от кости. В кипяток за капустой отправляем картошку еще на 10 минут. Уже готовую зажарку кидаем в кастрюлю. Затем сдербаненное мясо. Для пущего аромата чеснок, лавровый лист, соль, перец и любую зелень. 10-15 минут и готово.